раз добрый день из Флориды, хотя день у нас не совсем добрый. Ураган Ирма, который так долго все ждали, пришел во Флориду. Мы сейчас находимся в одном из пригородов Майами. Вы видите, какой ураганный ветер сейчас. Здесь вокруг меня достаточно много поломанных пальм, которые лежат просто вокруг дороги. Также вот совсем недалеко отсюда просто дороги все заблокированы. Заблокированы электрическими столбами, которые просто поломаны, как спички. И они лежат вдоль набережной главной центральной улицы Майами, которая идет отсюда, из этого пригорода Майами, по направлению к южному пляжу. Сегодня наша съемочная группа проехала по всем практически районам Большого Майами. Мы проехали до южного пляжа. Он практически полностью затоплен, но тем не менее много районов, которые там затоплены, и проехать практически невозможно. Также мы проехали в сторону даунтаун. Сегодня ночью там упало несколько строительных кранов, их плохо закрепили. Хотя перед тем, как буквально за 2 дня до того, как мы ожидали ураган, тем не менее всем строителям была дана команда закреплять, подгонять краны вплотную к зданию, строящимся зданию, фиксировать их специальными опорами. На то, что мы находимся в Майами и на побережье, тем не менее, мы не можем сказать, что это слишком... Я хочу вам показать вот эти поломанные пальмы, которые за моей спиной. Вы видите, то есть они поломаны, как щепки. Ветер постоянно усиливается. По-прежнему по своим домам. Наша съемочная группа, как я уже сказал, сегодня единственная, наверное, из всех телекомпаний, которая проехала на машине через все районы Большого Майами. Чуть позже мы выложим здесь этот видеоматериал. И покажем, что происходит. Вообще все районы Майами сейчас похожи практически на какой-то апокалиптический город, который вымер, потому что мы не встретили никого. Местные службы спасения не работают, полиция также не работает. Сейчас комендантский час будет действовать в Майами до 10 часов утра завтрашнего дня. И поэтому школы в Майами также не будут работать до вторника. Сейчас мы можем сказать о том, что примерно 2 миллиона человек во Флориде остались без света. Это при том, что примерно 6 миллионов человек вообще покинули Флориду. Население штата, я напомню, 20 миллионов человек. Также я хочу сказать, что такая ситуация сегодня очень много людей, примерно 100 тысяч человек во Флориде сейчас находятся в убежищах. Там развернуты пункты помощи этим людям, медицинской помощи, разовое питание. Поэтому я хочу сказать, что ситуация в городе Майами и вокруг Майами достаточно напряженная. Видите, что сейчас за моей спиной едет полиция. Кстати, это одна из немногих машин, которую мы встретили сегодня на улицах Майами. Как я сказал уже, ураган сейчас движется как раз по западному побережью Флориды. И тем не менее мы ощущаем. Говорят, что меня не слышно, но, друзья мои, я просто не могу. Я могу говорить громче, но тем не менее вы видите какие погодные условия. И это счастье, что вообще работает телефонная связь, потому что несколько телекомпаний, вы видите, просто пальмы там просто шатаются за моей спиной. Несколько мобильных телекомпаний, они просто выключили телефонную связь. Интернет тоже во многих зданиях не работает, как не работает водопровод и электричество. И во многих домах, вот, например, посмотрите, то есть, например, вот в этих домах, они достаточно старые постройки, и здесь есть свет, но тем не менее здесь не работают лифты, и люди сидят по своих квартирах и ожидают, что делать дальше. Потому что выехать в город, естественно, невозможно. То есть город абсолютно сейчас опустел. На южном пляже сейчас вода очень сильно поднялась, и многие лодки, мы сейчас проезжали как раз по этой дороге в сторону южного пляжа, практически здесь
расстояние, то есть дороги, которые находятся между каналами на островной части и океаном, их практически нет, потому что это уже сплошная вода. То есть нам каким-то образом удалось все-таки проехать, как я уже сказал, что чуть позже мы выложим эти эксклюзивные материалы, которые мы сняли сегодня на дорогах Майами, и расскажем вам о том, что происходило здесь сейчас, здесь сегодня. Оставайтесь с нами, с вами был Стэн Грунский, и до новых встреч в эфире.